Здравствуйте! Добро пожаловать всем! С вами Анна и 7 минут русского языка с Новомова. Спасибо, что зашли на наш канал. Сегодня мы продолжим говорить о предлогах, которые мы используем для выражения времени в простом предложении. Мы рассмотрим такие предлоги, как «да» и «перед», «во время» и «в течение», «после» и «через». Если вы все еще не чувствуете разницы между ними и допускаете ошибки, используя эти предлоги в речи, тогда смотрите это видео. Итак, первый предлог, о котором мы будем говорить сегодня, это предлог «да». Этот предлог требует родительного падежа. До чего? Например, завтрак – до завтрака, утро – до утра, работа – правильно, до работы. Давайте рассмотрим примеры. Мы скажем: они гуляли в лесу до обеда. Или он сходил в магазин и купил молоко еще до завтрака. Или мне нужно купить чемодан до отъезда. Обратите внимание на произношение. Мы пишем «до», но произносим «да». До отъезда. Следующий предлог. Предлог «перед». Обратите внимание, что этот предлог требует творительного падежа. Например, сон перед сном, отъезд перед отъездом, еда перед едой. Например, я люблю читать перед сном. Или это лекарство принимают перед едой. Или мне нужно позвонить друзьям перед отъездом. А сейчас давайте сравним оба предлога. Предлог «до» и предлог «перед». И подумаем, какая же между ними разница. Итак, вы видите на экране два предложения. Первое. Мне нужно купить чемодан до отъезда. И второе, мне нужно позвонить друзьям перед отъездом. Подумайте, какая разница между этими предлогами? Правильно, прежде всего это грамматическая разница. Предлог «да» требует родительного падежа, а предлог «перед» – творительного. Но также есть разница в значении. Первый пример, мне нужно купить чемодан до отъезда, значит, что интервал времени между покупкой чемодана и отъездом может быть каким угодно большим. Может быть, я куплю чемодан за неделю до отъезда, а может быть за 3 дня до отъезда, я не знаю. Второй пример, мне нужно позвонить друзьям перед отъездом, значит, что есть минимальный интервал времени между звонком и отъездом. Может быть, я позвоню друзьям и через 10 минут уже уеду. Минимальный интервал времени между двумя действиями. Еще примеры. До обеда дети играли в саду, и перед обедом дети вернулись домой. Первый пример значит, что дети играли в саду раньше обеда, может быть, с самого утра. Второй пример значит, что дети вернулись домой сразу перед началом обеда. Они вернулись и сразу начали обедать. Минимальный интервал времени. Итак, запомните, предлог «до» значит «давно», «раньше». Большой промежуток времени между двумя действиями. А предлог «перед» значит «недавно», минимальный промежуток времени между действиями. Следующий предлог, который мы рассмотрим сегодня, предлог «во время». Во время плюс родительный падеж. Во время чего? Например, урок во время урока. Концерт во время концерта. Игра, правильно, во время игры. Например, спортсмены пьют много воды во время тренировки. Или он любит слушать подкасты во время занятий спортом. Или зрители аплодировали актерам во время спектакля. А теперь обратите, пожалуйста, внимание, что когда мы хотим использовать предлог в значении during, с единицей времени минута, час, неделя, месяц, мы не используем предлог во время, мы используем предлог в течение плюс
родительный падеж. Например, год в течение года, месяц в течение месяца, минута в течение минуты. Например, я буду изучать испанский язык в течение года. Или мы работали над проектом в течение месяца. Или вы получите ответ в течение недели. Итак, во время плюс существительное, например, во время урока, во время встречи, во время спектакля. В течение плюс единица времени. Или тоже можно использовать существительное. Например, в течение минуты, в течение недели, в течение года. А сейчас последняя пара предлогов, на которой мы остановимся сегодня. Предлог «после». После плюс родительный падеж. После чего? Например, ужин после ужина, собрание после собрания, встреча после встречи. Например, после работы они собираются поужинать в ресторане. Или после концерта мы поехали домой. Или после свадьбы они отправились в путешествие. Если же мы хотим использовать предлог в значении after с единицей времени, минута, час, неделя, месяц, год, правильно сказать через плюс винительный падеж. Например, через год, через месяц, через минуту. Примеры. Мы освободимся через час. Или я перезвоню тебе через несколько минут. Или они вернулись через час. Итак, запомните, предлог «после» плюс существительное. Например, после дождя, после поездки, после встречи. И предлог «через» плюс единица времени. Например, через 15 минут, через неделю, через год. Хорошо. А сейчас давайте повторим, какие предлоги мы рассмотрели сегодня. Предлог «да» означает «раньше», условно «давно». Предлог «перед» – минимальный интервал времени между действиями. Условно «недавно». Дальше предлоги «во время», «в течение», «после» и «через». Если же вам понравилось это видео, дайте нам знать, оставив свои комментарии и подписавшись на наш канал. Я же с вами прощаюсь. До встречи через неделю.